Amen. Que le Seigneur nous bénisse. Alléluia. Давай поднимемся, будем прочитать Слово Божье. Даниил, книга как Даниил, 9 глава, 23. Daniel 9. Verset 23. Tu en passes? Daniel 9, verset 23. Вначале моления твоего вышло слово, и я пришел возвестить его тебе, ибо ты муж желанный. Итак, вникни в слово и уразумей видение. Lorsque tu as commencé à prier, la parole est sortie et je viens pour te l'annoncer. Car tu es un bien-aimé. Sois attentif à la parole et comprends la vision. Помолимся. Господь Бог, слава Тебе, то, что Ты дал такую возможность, Господь, чтобы проповедовать, Господь. И мы хотим, Господь, кушать Твое Слово сегодня, Господь. Потому что мы знаем, Господь, Слово это Тебя, это Ты, Господь, это жизнь. И мы хотим сегодня получить от Тебя вот это благословение, Господь. Прости нас, и слава Тебе, мы верим, что Ты здесь, Господь. И мы просто все так отдаем, Господь, в Твои руки. Пусть Ты будешь, Господь, управлять то, что мы будем делать сегодня. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Amen. Присаживайтесь. Vous pouvez vous rasseoir. Amen. Аллилуйя. Amen. Слава Господу. Наша тема сегодня это будет... je pense à partir du verset 23. Вникни в слово и уразумей видение. En français, La fin. en français, ça sera sois attentif. Sois attentif à la parole et comprends la vision. Я очень рад, Аллилуйя. Je suis très content de ce мы как здесь находимся. que nous avons pu encore nous В réunir Доме ici, Божьем. Amen. dans la maison de Dieu, Аллилуйя. И как написано в Библии, comme il est écrit dans la parole de и Dieu, да, говорит вот это пророк Давид. comme le prophète David le dit. Давид, он сказал, что я такой рад, когда мне как скажет, пойдем, как в Доме Божьем. Comme David a dit, je suis content lorsque me dit d'aller dans la maison du Seigneur. Вы знаете, почему он был так рад? Vous savez pourquoi est-ce que David était content lorsqu'on l'invitait dans la maison de Потому Dieu? что он знал, что он будет как встретиться с Богом. Parce qu'il savait qu'il va rencontrer Dieu. Господь, он всегда как удерживает свое слово. Et l'Éternel, chaque fois, il tient sa parole. И он как не обманывает. L'Éternel ne ment jamais. Аминь. Amen. И мы знаем, что слово человека может как, пройдет, мы знаем. Nous savons bien que la parole de l'homme peut passer, Но слово Божье никогда. et non, mais la parole de Dieu ne passera И jamais. слово Божье как нам дает жизнь. Это Et знаем. la parole de Dieu, c'est celle qui nous donne la vie. И не только жизнь, но это вечную. Mais pas seulement la vie de ce terme, mais la vie éternelle qui ne finit Amen. jamais. Amen. Вот о чем как будем говорить. Voilà de ça nous allons parler. И вы знаете, Господь, Он сотворил небо и
землю, Vous savez que c'est Dieu qui a créé les cieux ainsi que la terre. и он это как сделал через слово. Et Dieu l'a fait au travers de sa parole. И я думаю, как после того он сотворил небо, он поставил как светники, так, да? Светильники. Светильники. Et après avoir créé les cieux, il a créé les lumineux. И он, как там написано, что светильники, они как на небе, чтобы показать время. Amen. Il a créé les lumineux afin de situer les temps, de montrer les temps. Аминь. Amen. И когда Иисус появился к Иоанну, Et lorsque Jésus-Christ s'est présenté devant Jean le Baptiste, у него был звезда. quand il est sorti devant Jean l'apôtre, il avait la lumière, И les étoiles. звезда, как это посланники. Et les étoiles, c'est un message. И каждый посланник, он как он является как время, в котором мы будем жить. Et chaque message correspond à un temps quelconque. И последний, он как показывает, что мы в последнем днем. Et le dernier signe montre que nous sommes dans les derniers temps. Аминь. Amen. Amen. И это для нас большой сигнал. Et pour nous, c'est un grand signal. Потому что мы знаем, что скоро мы будем с Богом. Parce que nous savons que bientôt, nous serons avec Dieu. Скоро у нас будет вот это восхищение. Bientôt, nous serons dans l'enlèvement, nous verrons l'enlèvement. И это как был здесь с Даниэлем. C'est pareil qu'il s'était fait avec Daniel. Они были как в Вавилоне. Et Daniel était dans la déportation à Babylone. И там, как пророк сказал, не было как церковь. Et comme le prophète dit, c'était comme une église là-bas à Babylone. Il n'y avait pas d'église. Il n'y avait pas d'église à Babylone. Да. И даже как братья, они не были там. Donc là-bas à Babylone, il n'y avait pas de frères. Они как не могли петь Бога. Ils ne pouvaient pas chanter Dieu là-bas à Babylone. Аминь. Но у пророка был вот это желание Mais dans le prophète, il y avait ce désir-là qui bouillonnait en lui. служить Богу. Ce désir de servir Dieu. Аминь. Amen. Молиться, De prier, поститься. de gêner. Аминь. Amen. И он принял решение. Et Daniel a pris la décision. Он сказал, что я не буду жить как остальные. Amen. Il a dit, je ne vivrai pas comme les autres. Я буду как служить Богу. Il a dit, moi, je servirai l'Éternel. И его решение было насколько, как сказать, верно или сильно, Et sa décision était tellement forte et décisive. что Господь начал как работать с ним. Et que ce qui a fait que le Seigneur commence à travailler avec lui. Аминь. Amen. И Господь ему дал возможность быть как сказать, членом там, в Вавилоне. Et que le Seigneur a fait qu'il puisse être un homme important dans cette ville. Государство там. Qu'il soit un haut fonctionnaire. Pour И la он Bible. даже как начинал говорить, как он был даже как выше, чем колдуне, который был там. Il est devenu même plus que le Chaldéen qui était dans la ville de Babylone. Les sorciers, donc les Chaldéens comme la Bible les appelle. Аминь. И здесь мы как видим, где мы читали, Et ici nous voyons comme nous avons lu, это Гавриэль, муж. nous voyons que c'est l'ange Gabriel, l'homme Gabriel. Он появился вот это пророком, Et cet homme Gabriel est sorti devant le prophète и он как начинал говорить с Даниэлем. et il a commencé à parler avec Daniel. И он ему сказал, Et il a dit à Daniel, когда ты начинал молиться, il lui a dit, lorsque tu as commencé à prier, вышло слово. il a dit, la parole est venue. Аминь. Amen. И мы знаем, что слово это Божье. Et nous savons C'est que d'abord. la parole, c'est Dieu lui-même. Аминь. Amen. И Гавриэль ему сказал, я пришел
возвести его тебе. Et Gabriel lui a dit, je suis venu te le rendre, te le donner. Ибо ты муж желанный. Il a dit, tu es un homme de désir, un bien-aimé. Аминь. И я тоже верю, что вы такие. Et moi aussi, je crois que vous êtes pareils. Amen. Аминь. Amen. Потому что слово сегодня, как вышло тоже из неба. Parce que, amen, la parole aujourd'hui aussi est sortie, a quitté les cieux. Господь, как Он ищет вот это народ, Et le Seigneur cherche ce peuple-là. который будет как Даниил, Ce peuple qui sera semblable à Daniel, принять решение, как служить Ему. qui prendront la décision de servir Dieu. Аминь. Amen. И ваши, как причем вы как увидите вот это ангел, Et sur votre chemin, vous allez rencontrer cet ange. потому что он всегда как рядом. Parce que cet ange est toutefois à côté. И он будет вам объяснять, Et cet ange-là va toujours vous expliquer, или как сказать, яснит, выяснить, как жить сегодня. et il va vous montrer comment vivre aujourd'hui. Поэтому он ему сказал, Raison pour laquelle il lui a dit, вникнись в слово, il a dit, вникни в слово comprends, discerne la parole. и уразумей видение. Il a raison pour laquelle il a dit, sois attentif à la parole et comprends la vision. Во-первых, он должен как посмотреть на слово, Premièrement, il devait d'abord regarder à la parole, и потом et après, как и смотреть на видение. et après avoir regardé à la parole, regarder à la vision. И наш посланник, Бог ему дал 7 видений. Et notre message, le Seigneur a donné 7 visions. Аминь. Amen. И мы знаем, что 6 уже исполнились. Nous connaissons que 6 visions se sont déjà accomplies. Аминь. И последний, это будет вот эта война между Америкой и Россией. Et nous savons que le 7e sera la guerre entre les États-Unis et la Russie. Но до этого вот это событие Avant que cela ne puisse s'accomplir, должно быть восхищение. avant que cette guerre ne puisse arriver, il faut qu'il y ait l'enlèvement. Аминь. И в 7 периодах церкви Et dans les 7 âges de l'Église, пророк сказал, le prophète dit, он говорил, сейчас я прочитаю. nous allons lire Это как страница 273. И там написано эпоха, в которой мы живем, будет очень короткая. c'est ce que tu m'as dit? Эпоха, в которой мы живем, L'époque dans laquelle nous vivons, будет очень короткая. elle sera vraiment courte. Аминь. Amen. И когда как мы знаем, что был как 7 периодов, Et nous connaissons qu'il y a eu cette période, и он как говорит, что у нас вот эта период будет самый как короткий. et le prophète a dit que la dernière période, cette période où nous vivons, elle sera courte. Но когда мы рассмотрим вот это 6 остальные, Lorsque nous regardons les 6 précédentes périodes, мы как видим, что в Эфесский период, nous voyons que l'âge de l'Éphèse, как делится сейчас, это 116, они как жили. L'âge de l'Éphèse était en 116, non? 116. en 116. C'était l'âge de Это l'Éphèse. было как называется, промежутка, l'intervalle. L'intervalle, ouais. И здесь пророк сказал, что наш как
период будет, ну, короткий. Et le prophète dit que notre période sera courte. Но я как подумал об этом. Et moi, je pensais à ça. И когда мы как читаем как с начала лаодикийского периода Lorsque nous voyons le début, le commencement de l'âge de la Odyssée, до сих пор, jusqu'à aujourd'hui où nous vivons, уже как, сейчас. Когда мы считаем, это 1916, уже как 115. de 1906, où l'âge de la Odyssée a commencé jusqu'à nos jours, ça fait 115 ans. Но когда мы как сравниваем, мы видим, что только 1 год осталось, чтобы как быть как вот это эфесский период. Et lorsque nous essayons de comparer, nous voyons qu'il reste qu'une année pour faire, pour que ça soit comparable à l'âge de l'Éphèse. И что я хочу как сказать? Et qu'est-ce que je vais partager ce matin? Я хочу просто как, ну, приду как преждать, Je vais simplement avertir что ну, времени вообще нет у нас. qu'il nous reste peu de temps. И Иисус сказал, мы не знаем, когда как будет вот это время восхищения. Et Jésus-Christ dit, nous ne savons pas quand sera l'enlèvement. Аминь. Amen. Только как Отец. Seulement le Père, c'est le qui connaît. Аминь. Amen. Ну, значит, мы должны быть как Даниил сейчас. Cela veut dire que nous devons être comme Daniel maintenant. Начинать серьезно как рассматривать свою как жизнь. Nous devons commencer à regarder notre vie avec beaucoup de sérieux. Аминь. Amen. Начинать молиться, Nous devons commencer à prier, поститься. à jeûner Аминь. Искать вот это лицо Божье. et chercher la face de Dieu. Аминь. Amen. Поэтому сначала надо вникнуть в Слово, Raison pour laquelle il faut d'abord, je relis le verset, il faut d'abord soit attentif d'abord à la parole и уразумей видение. et comprendre la vision. Аминь. Amen. Сейчас я буду что-то читать, что-то здесь. Сейчас мигающий красный свет, знамение его пришествия. Это брошюра? Alors, quand nous considérons... C'est le titre de la brochure. Да. И 37. Le signal rouge que le temps сильно соединен. Так вот, так что, думая о своей теме, красный сигнальный свет его пришествия, это напоминает мне об ожидании на железнодорожной станции. Alors, quand nous considérons mon sujet d'un feu rouge clignotant, indiquant sa venue, cela me rappelle l'attente dans une gare de chemin de fer. Когда человек или, скажем, люди стоят вокруг, когда многие из нас стояли, ну как, сейчас, когда человек или, скажем, люди стоят вокруг, как многие из нас стояли, когда ожидали прихода поезда. Quand un homme ou que de gens se traînent là, comme beaucoup d'entre nous l'ont fait, en attendant de prendre le train, И мы не слышим поезда, или ты не видишь его, но ты знаешь, что уже время,
Nous n'attendons pas le train où on ne le voit pas, mais on sait que c'est l'heure. И это как мы сегодня. Мы не видим вот это, ну, скажем, восхищение. C'est pareil avec nous Написано в aujourd'hui. Библии, никто не знает. C'est pareil avec nous. Nous ne voyons pas cet enlèvement, mais nous savons. Но Господь поставил знак, как везде, Mais le Seigneur a mis des signes partout. Des signaux. des signaux, ouais. Знак. Le Seigneur a mis des signaux partout. И Он даже дал пророк 7 видений. Et le Seigneur a donné aux prophètes cette vision. Это почему? Это для нас как знак. Когда мы это видим, мы понимаем, что скоро. Cela, Уже пора. cela sont des signes pour nous. Lorsque nous le voyons, nous voyons que c'est bientôt. Аминь. Amen. Может быть, диспетчер говорит, он как он немного опаздывает, он не точно по расписанию. Мы не знаем, когда он придет, но он придет скоро. Peut-être que l'opérateur de la circulation ferroviaire dit, il a un peu retard, il n'est pas exactement à l'heure, mais nous ne savons pas précisément quand, mais il va bientôt arriver. Аминь. Это как там в Вавилоне Даниил, когда он начинал просто как прочитать брошюру пророка вот это Иеремии, Et lorsque Daniel à Babylone a commencé à lire le rouleau, le livre du prophète Jérémie, он понял, что через 2 года они будут как. et Daniel s'est souvenu que la prophétie disait que dans 2 ans il devrait sortir. А что он делает? Et qu'est-ce que Daniel a commencé à faire? Он начинает молиться. Amen. Daniel s'est mis à prier. Аминь. Amen. Это как мы, у нас есть пророк. C'est pareil avec nous aujourd'hui. Nous avons un prophète. Он нам сказал, что лаудический период будет такой короткий. Le prophète nous a dit que l'âge de la Odyssée sera l'âge la plus courte. Аминь. Amen. А что мы должны делать? Et qu'est-ce que nous devrons faire? Посмотрим, как мы живем. Nous devons regarder comment est-ce que nous vivons. А если, допустим, через как 2 месяца или 3 месяца Et si, он peut- придет, et si peut-être dans 2 mois ou 1 mois, le Seigneur venait, готовы ли мы? nous sommes prêts. И пророк сказал, что кто будет как разочарован, qui sera déçu en ce jour. Le prophète dit qui sera déçu en ce jour-là. Это не как мирские люди. C'est pas les gens du monde qui seront déçus ce jour-là. Аминь. Amen. Это тот, кто как себя как звали христиан, Ce sont seulement les gens qui s'appellent chrétiens, но на самом деле он не жил как слово. mais en réalité, en vérité, ils ne vivaient pas dans la parole, conformément à la Они parole. были такие, как лицемеры, Ils étaient comme des infiltrés. des hypocrites. Они так и жили. Ils ont vécu comme ça. С миром Ils ont vécu un pied dans le monde и с Богом. et un pied en Dieu. Но Иисус сказал, Mais le Seigneur Jésus-Christ dit, никто не может служить как и мамон, и Богу. et Jésus-Christ dit, personne ne peut servir et maman et Dieu. Аминь. Amen. Надо быть как Даниил, принять решение. Il faut être comme Daniel, prendre la décision. Аминь. Amen. Вникни в слово Sois attentif à la parole и уразумей видение. et comprends la vision. Je reprends la пишу. И мы ходим по станции, руки в брюки, и сидим на своих чемоданах и идем купить пакетик орехов и разговариваем с кем-нибудь на улице. Et nous nous promenons dans la gare, le main dans le poche, nous nous asseyons sur nos valises, nous sortons acheter un sachet
de cacahuètes Ну, et parlait à quelqu'un. Вдруг мы как замечаем, что нечто происходит. Вдруг. De l'autre côté de la rue, Non, non, non. Oui, oui, continue. de l'autre côté de la rue, mais tout à coup, nous voyons quelque chose se produire. Это как мы, вдруг мы видим, мы как видели, как вот это шестое видение исполнилось. Et nous voyons subitement le septième signe s'accomplir. Аминь. La septième vision s'accomplir. Для нас это вот это как мигающий, как свет. Pour nous, c'est comme cette grande lumière. Аминь. Cette lumière qui entoure de мигающий, аминь. Красный, как свет. C'est comme cette lumière rouge qui est en train de clignoter. Аминь. От железных дорожных путей доносится какой-то звук. Un bruit se fait entendre sur la voie ferrée. И мы видим, как опускается крылья семафора и начинает как мигать вот это красный свет. Et à ce moment-là, le bras s'abaisse et le feu rouge commence à clignoter. Что это? Qu'est-ce que ça veut dire? Поезд уже на подходе. Le train approche de la gare. Хотя ты его еще не слышишь, хотя ты его еще не видишь, однако красный сигнальный свет и опущенная крыла семафора указывают, что он прибывает. Bien que vous ne l'entendiez pas, bien que vous ne le voyez pas, pourtant ce feu rouge clignotant et ce bras baissé montrent qu'il arrive. И тогда, если ты собираешься уехать на том поезде, тебе лучше бросить пакетик с орешками, прекратить болтать, схватить свои чемоданы и приготовиться. Иначе остаешься как, потому что у него короткая временная остановка. Donc, si vous comptez partir avec ce train férié, si vous comptez partir avec ce train, vous feriez mieux de laisser tomber ces sachets de cacahuètes, d'arrêter de bavarder, de prendre vos valises et de vous préparer. Sinon, vous serez laissés derrière. Parce qu'il s'arrête seulement quelques instants. Et cet endroit, Всего на несколько мгновений. И он уйдет. il sera parti. Аминь. И если воскрешение это для нас дороже, Si réellement l'enlèvement pour nous est cher, мы должны как бросить мир. nous devons abandonner le monde. Аминь. Amen. Бросить как вот это как играть или как со словом. Nous devons arrêter de nous amuser, de jouer avec la parole de Dieu. Аминь. Amen. Мы должны как прекратить как говорить против кого-то. Nous devons arrêter de parler du mal des autres. Аминь. Мы должны как всем сердцем любить Господа Nous devons de tout cœur aimer le Seigneur и начинать серьезно как быть с Богом, et commencer à être sérieusement avec le Seigneur. потому что время уже нет. Parce que le temps, il n'y a plus de temps. Аминь. Amen. Мы видим, как сказать, как все как исполнилось. Nous avons vu comment est-ce que tout s'est accompli. И он сказал, сейчас,
прекратит болтать, схватит свои чемоданы и приготовиться. Иначе остаешься, потому что у него короткая временная остановка. Всего на несколько мгновений. И он уйдет. Если заговариваешь, если заговоришься с соседом на улице, то ты остаешься. D'arrêter de bavarder, de prendre vos valises et de vous préparer, sinon vous serez laissés derrière. Parce qu'il s'arrête seulement quelques instants à cet endroit. Il sera reparti. Si vous restez là à faire de la poussette aux voisins de l'autre côté de la rue, vous serez laissés derrière. Возьмем книга вот это, Евангелие от Марка, Nous allons prendre le livre de Marc, 13 глава, le verset 13, Marc 13, 35. Marc 13, 35, le verset 35. Итак, бодрствуйте. Так, бодрствуйте, ибо не знаете, когда придет хозяин дома. Veillez donc, car vous ne savez quand viendra le maître de la maison. Вечером или в полночь, или в пение петуха, или поутру. Ou le soir, ou le milieu de la nuit, ou au chant du coq, ou le matin. И в прошлом, как в воскресенье, Et le dimanche passé, когда Господь говорит, lorsque le Seigneur a parlé, Он говорит о доме, et il nous a parlé de la maison, как храм Божий. notre corps comme le temple du Seigneur. Аминь. Amen. И мы знаем, когда мы как становимся как христианином, мы сам не принадлежим. Et nous savons que lorsque nous devenons chrétiens, Мы как принадлежим Богу. nous recevons le Seigneur en nous. Аминь. И Он для нас как хозяин. Et le Seigneur devient pour nous comme un propriétaire, le chef de la maison. Но когда Он придет, Mais lorsqu'il vient, бодрствуйте. veillez donc. Аминь. Amen. Может быть, это будет днем или как вечером, или мы не знаем. Peut-être que le Seigneur viendra la nuit, peut-être le jour, peut-être l'après-midi. Но то, что мы можем делать, Mais ce que nous pouvons faire, это быть готовы. c'est d'être prêts. Аминь. Amen. Чтобы, придя внезапно, не нашел вас спящими. Craignez qu'il ne vous trouve endormi à son arrivée soudaine. И сегодня церковь как спит. Et aujourd'hui, nous voyons que l'Église dort. И как она спит? Et comment est-ce que l'Église est endormie? Comment est-ce qu'elle est dans un sommeil? Она даже не ищет как Господа. Nous voyons qu'aujourd'hui, l'Église ne cherche pas Dieu. Она ищет деньги. Mais l'Église cherche de l'argent. Она ищет популярность. L'Église cherche la popularité. Она ищет как славу в этот мир. Et l'Église cherche la gloire de ce monde. Чтобы как люди знали, что там в этой церкви есть, например, такие люди, они такие. Pour que le monde sache que dans cette église, il y a des gens comme ça et comme ça. И они даже как не обращают внимания на слово. Et l'église aujourd'hui ne tire pas attention à la parole de Dieu. Но мы не должны не так поступать.
Mais nous ne devons pas nous comporter de la sorte. Мы должны как делать, как сказал вот это муж ангел. Nous devons Гавриэль, faire comme cet homme, ange, a dit, Gabriel, вникни в слово. et être attentif à la parole. Аминь. Вот, что вам говорю? Говорю всем. Бодрствуйте. Voilà ce que je dis à tout. Veillez. Наконец. Да, не спите. Аминь. И вот эта тема, я это получил, когда я начинаю как смотреть на события, когда я видел, что люди даже как не обращают внимание на пророчество, на видение. Et je récite ce thème lorsque je me suis rendu compte que les gens ne font pas attention aux visions, à la prophétie. Люди как не читают. Les gens ne savent pas comprendre, lire le signe. Они как на вокзале находимся. Et les gens se trouvent dans une gare. Они как ждут вот это поезд, Les gens attendent le train, но у них нет жажды, чтобы так уехать. mais les gens n'ont pas la soif, le désir de monter dans ce train. Они просто как хотят быть здесь, в мире. Et les gens veulent rester sur cette terre, dans ce monde. Они хотят как жить, как вот это мир. Et les gens veulent vivre comme ce monde. Они как хотят как поступить, как остальные. Les gens veulent se comporter comme tout le monde, comme les autres. Но я хочу сегодня вам сказать, что мы не как других. Je vais vous dire ce matin que nous ne sommes pas comparables Мы aux autres. народ Божий. Nous sommes un peuple de Dieu. Аминь. Amen. Он хочет, чтобы как мы жили, как Он. Le Seigneur veut que nous puissions vivre comme lui, Аминь. Жить как Иисус. vivre comme Jésus-Christ, Говорить, поступить, как сделать все как Иисус. parler, se comporter comme Jésus-Christ. Аминь. Amen. А как жить как Он, если у нас нет Его как Дух? Et comment vivre comme lui si on n'a pas son esprit en nous? И как пророк, как говорит, он сказал, что если у меня есть дух какой-то писатель, Et le prophète dit, si j'ai une pensée à écrire, например, Шекспир, comme Шекспир, Шекспир, он écrivain. ok. Ну, допустим, как Пушкин, Si je prends une inspiration comme Pushkin, если у меня есть дух Пушкина, si j'ai l'esprit de Pushkin, то, что я буду делать, писать, это будет как Пушкин. tout ce que je veux faire, que je vais écrire, ce sera Ну, потому Comme что у меня l'inspiration de есть Пушкин. дух Пушкина. parce que j'ai l'esprit de Pushkin. Если у меня есть дух Месси, вот это Si j'ai l'esprit футболист, de я footballeur буду Messi, как играть в футбол. je vais jouer au foot Но comme Messi. если у меня есть дух Иисуса Христа, Mais si en toi tu as l'esprit de Jésus-Christ, аминь, я буду как поступить, как Иисус поступает, je veux me как Он comporter жил. comme Jésus, je vais vivre comme Jésus. Аминь. Amen. Поэтому надо быть как серьезным с Богом. Raison pour laquelle il faut être sérieux avec Dieu. Это не игра, то, что мы делаем. Ce n'est pas un jeu ce que nous faisons. И христианство на самом деле это жизнь, это Et, не игра. et la vie chrétienne, être chrétien, c'est une vie. Ce n'est pas un jeu. Аминь.
Amen. Господь благословит. Que le Seigneur puisse vous bénir. Amen. Давай мы будем молиться. Tenons-nous debout, nous allons prier.